Odie duszy, dawaj zobaczymy flagi. Dawaj period. Wejdzie wпереди, будем танцевать. Ликовать, все победы. Он обращает наше сетование в ликование. Наше сетование в ликование. Наше сетование в ликование. Наше сетование в ликование. Аллилуйя. Наша скорби, Он дает нам веселье. Аллилуйя. Земля наша дает плод. Давайте будем славить Его. Будем радоваться перед Ним. Заповедал ангелам, охранят на всех путях. Слово чуть не возвратил, слово нам открыл. Ой-ой-ой-ой-ой, дай-дай-дай-дай-дай, ой-ой-ой, дай-дай-дай-дай, ой-ой-ой, дай-дай-дай-дай, ой-ой-ой, дай-дай-дай-дай, ой-ой-ой, дай-дай-дай-дай, пойте Господу песню новую, пойте стройно, восклицайте громко, своей рукой истребил врагов, дал победу нам. Пойте Господу песню новую, пойте стройно, восклицайте громко, своей рукой истребил врагов, дал победу нам. Заповедал ангелам, охранять на всех путях. Новый жизнь возвратил, слово нам открыл. Заповедал ангелам, охранять на всех путях. Новый жизнь возвратил, слово нам открыл. Ой-ой-ой-ой-ой, дай-дай-дай-дай, ой-ой-ой, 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 дай-дай-дай-дай. Пойте Господу песню новую, пойте стройно, восклицайте громко, своей рукой истребил врагов, дал победу нам. Пойте Господу песню новую, пойте стройно, восклицайте громко, своей рукой истребил врагов, дал победу нам. Заповедал ангелам, охранять на всех путях. Новой жизни возвратил, слово нам открыл. Заповедал ангелам, охранять на всех путях. Новой жизни возвратил, слово нам открыл. Ой-ой-ой-ой-ой, дай-дай-дай-дай, ой-ой-ой, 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 дай-дай-дай-дай, ой-ой-ой. Прошлый четверг я обещал продолжить проповедь, которую мы начали. Вы помните, как она называлась? Как? Да, «Ты, надежда мира», я назвал эту проповедь. Название «Ты, надежда мира». Громко звучит? Ага. Она звучит настолько громко, насколько она правда. Это на самом деле правда. Друзья, может быть, вы не верите в это. Или вы верите в это, но это факт. Это истина все равно. Слушайте, Бог рассчитывается на нас.
И не просто на нас, търсиш человек. Не, на тебя и на меня. Ответственность за мир лежит на нас. Удивляйтесь. Ответственность за мир лежит на нас. Иногда очень часто люди говорят, где же Бог? Почему катастрофы? Почему войны? Но это не проблема Бога, это наши проблемы. Это мы должны останавливать катастрофы и войны по всей земле. Мы. Знаете почему? Бог поставил нас правителями мира. Мы есть правители этого мира. Мы есть цари и судьи земли. Согласно Псалом 2:10. Мы цари и судьи этой земли. Бог ничего больше не может делать на земле. Он уже все сделал. Совершил. Только если мы будем молиться, тогда Бог может вмешаться. А так Он поставил и дал все в наши руки. Вы помните, когда Бог сначала создал Едемский сад, землю, Он поставил человека в Едемский сад как штаб-квартиры, чтобы этот человек оттуда правил и руководил землей. И человек упал. Но Иисус восстановил человека в это же прежнее место, прежнюю позицию. Поэтому мы есть владыка этой земли. Потому что мы созданы по Его подобию. Он есть Бог богов, царь царей, Он есть владыка над вселенной, и Он дал нам землю, маленькую частичку вселенной, чтобы мы здесь так же, как и Он, правили этот мир. Вы скажете, почему мы? Потому что мы восстановлены, мы искуплены. Потому что мы теперь живем в Эдеме. Иисус говорил нам об этом. Мы должны понять то, что Иисус имел в виду. И вот Евангелие от Матфея, 5 глава, это о чем мы начали проповедовать в прошлый раз. Евангелие от Матфея, 5 глава, с 13 по 16 стихи. Именно об этом говорит Иисус, что мир зависит от нас. Надежда мира висит на верующих. Надежда мира висит и зависит от церкви Иисуса Христа. Иисус объявил это нам. И Он говорит здесь, послушайте, и принимайте это слово как в себе. С 13 стиха. Вы, включая вас и меня, вы соль земли. Если же соль потеряет силу, то чем сделаешь ее соленой? Она уже ни к чему не годна. Как разве выбросить ее вон на попрание людям? 14 стих. Вы, свет мира. Вы, я, свет мира. Не может укрыться город, стоящий наверху горы. И зажегший свечу не ставят ее под сосудом, но на подсвечнике, и светит всем в доме. Так, да светит свет ваш перед людьми, чтобы они видели ваши добрые дела и прославляли Отца вашего Небесного. Я в прошлый раз говорил о том, что мы соль земли, что это имеет две значения. Соль, потому что соль дает вкус. И если Бог говорит, что мы соль земли, это значит, что мы есть смысл жизни. Мы есть соль, это смысл всякого или всего вкусного. Соль – это смысл, это причина, это суть всего вкусного. И если Бог говорит вот земля, и Бог говорит вы соль, но у нас есть выбор. Поверить Иисусу как истина, или сказать, ну это кому-то, но не ко мне. Это значит сделать Иисуса лжецом. У вас есть выбор. У вас есть выбор. Кто для вас Иисус? Бог, Спаситель, истинный Христос, или обманщик и лжец. Истина, Бог в Иисусе. Иисус есть Бог, который знает сердце Бога. Если что-то нам непонятно в том, что Иисус говорит, это потому, что наши глаза не открыты. Не потому, что Иисус не прав. Эй, смотрите сюда, друзья. Это серьезно.
Бог говорит, весь сол земли. Это значит, вы должны дать смысл этой жизни и земли вообще. И я, друзья, принял для себя решение играть свою роль. Доксанана на 100% играть свою роль. Я здесь Бог. Не Бог всемогущий, я его сын. Сын, мой сын Аделаджа, я Аделаджа, мой сын Аделаджа. Иисус, сын Бога, он Бог. Вы тоже. Но не будем говорить об этом сегодня. Но я правитель земли, я знаю это. Не уже открыто, ничего уже дьявол не поделает об этом. Все, я здесь хозяин, и вы тоже. И вы должны это знать вовремя. Тем больше, тем быстрее вы будете это знать, тем лучше для вас. Иисус заявил это без всякого стеснения. Он знал, что ты несовершенный. Он знал, что ты еще грешный. Он знал, что ты еще никакой. И заявляет, несмотря на все эти твоим недостаткам, что ты должен дать вкус этой земли. И если ты это не делаешь, это твоя проблема. Ты потом дашь ему отчет, почему ты это не сделал. Он потом спросит, почему ты не выполнил свою роль. Сол должен дать вкус жизни людям. Я не отрицаю, что благодаря того, что это не гордость, чтобы для некоторых из вас, которые малодушны, чтобы вы не думали, что это гордость. Это факт. Я, допустим, знаю, что это просто благодаря тому, что я послушался Богу, и я играю свою роль как соль земли, поэтому вы здесь сидите. Получается, что я соль вашей жизни. Это факт. И ты тоже соль чьей-то жизни, правильно? Потому что ты ведешь их, ты помогаешь им познать Бога. Это есть соль. Ты даешь им смысл в жизни. Кто согласится в том, что действительно смысл в жизни пришло к нему, когда он пришел к Богу? Вот, ты значит, ты соль. Тот человек, который привел вас к Богу, это человек, который дал вам смысл в жизни. Он соль в вашей жизни. И таким же образом Бог говорит, мы должны быть солью всего мира. Позвольте мне заявить. Мне просто жалко этим журналистам. Меня неправильно поднимал постоянно. Но не важно. Но не имеет значения. Но позвольте мне заявить. И вы должны это знать. И это ничего страшного, если вы будете ходить на магазине с этим сознанием. В трамвае, метро, вы должны вообще ходить с этим сознанием. Слушайте, если мы не сделаем вкусной и интересной Украину, никто не сделает. Я вам даю это перед Богом. Никто не сделает интересной Украину, кроме нас. Нам дана эта власть. Наша молитва определяет судьбу всего, не только Украины. Иисус говорит, весь сол земли. Смысл жизни придет к каждому украинцу благодаря нам. Почему благодаря нам? Мы имеем доступ к небу. Мы дети Отца. Почему через нас? Потому что мы знаем, что делать. Что говорить, чтобы плачущий перестал плакать. Что говорить, чтобы вместо слезы улыбка появилась в лицо. Мы знаем, что говорить, чтобы вместо бедности процветание пришло в жизни. Мы знаем, что сказать, чтобы вместо рак здоровье пришло. Мы знаем, что делать вместо скорбь, чтобы пришло славная одежда. Мы знаем, что делать. Мы соль жизни. Вы должны знать это о себе. Это факт. Если вы не верите в это, вы бросите Библию. Вам не за что быть верующим. Серьезно? Мы даем смысл этой жизни. И вообще земли. Граница наша не Украина. Следующее. Мы есть соль. Потому что соль сберегает чего-то от расложения. Да? Или как мы говорим? Сохраняет от расложения. Соль сохраняет мясо. И вообще, пищи от расложения. Вот наша роль. Вот наша роль в этом мире. Мы, благодаря нам, мир этот не разлагается. Вы знаете, почему война на Украине,
В России и вообще такие катаклипсы там и на Украине нет. Политики умеют это переписывать себя. Но это потому, что есть больше верующих на Украине намного раз, чем в России, которые стоят в проломе за свою землю. Помните, когда уничтожали церкви и уничтожали людей? 30-е годы, что здесь творилось на Украине, когда уничтожали церкви? Никому было стоять в проломе и без солью. Никому было, чтобы от разложения сохранить землю. В чем дело? И через эти катастрофы Бог побуждает людей, чтобы они пришли к разуму. Иисус говорит, мы соль земли, мы должны сберегать не просто эту землю из Украины, нет, всю землю. Помните, когда Адаму Бог поставил как блюстителем и владыку этой земли, Бог ему сказал, возделывай землю и охрани землю. Кто из вас верит, что мы восстановлены на место Адама сейчас? Мы второй Адам, через Иисуса. Теперь написано, охрана и возделывай землю. Это моя функция. Поэтому, когда я вижу несправедливость где-то, я использую свою державную силу и я останавливаю. На прошлый год мне кто-то пригласил на Людину Року. И я там был, и я там видел одного, экстрасенса, который известный вообще. Да, он со всеми консультируется. Даже власти пошел. И я подошел к нему, я говорю, здравствуйте. Он говорит, здравствуйте. Я говорю, я вас знаю. Я вас тут не знаю. Внутри себя я подумал, попался сегодня. Потому что я мечтал встретиться с ним. Потому что как раз меня выгнали по телевизору проповедовать, а его поставили вместо меня. Я говорю, дьявол, не пройдет. И как раз я с ним встретился там, в эту Людину Року. Я его держал руку. Я говорю, как ваши дела? Он говорит, хорошо. Как ваши? Я говорю, выйди с него, дьявол. Конечно, я говорю на английском, это он не понял. И вы знаете, что случилось? Потому что я здесь говорю, я здесь живу на Украине. Пока я здесь живу, я тут хозяин. Серьезно? Через неделю я там вижу, все еще его продолжал показывать. Оказывается, что они показывали его старые программы, где он говорит, я переехал из России сюда, потому что на Украине люди интересуются. Бог говорит, успокойся. Ты уже запретил его. Значит, смотри. 2 недели прошли, он убежал с Украины. Сейчас я его вижу тоже по телевизору, его вообще снимаю вообще с телевидения Украины. Он вернулся в Россию. Откуда он убежал? Он говорит, что там нет рынка в России. Теперь он вернулся туда. Потерял силу, теперь он журится в России. Пускай там, но тут не позволено. Почему? Потому что мы здесь верующие. Ребята наши здесь пошли на этого Дэвида кого-то сам. Да, он просто украл деньги людей. Потому что ничего не было, не получилось. Он показывал фильм старое его выступление, потому что он не мог ничего делать. И наша сестра одна даже была там, она говорит, я собрала сумку и ушла. Потому что зачем мне показывать фильм? Мне сказали, что будет летать, почему не летает? Фильм показывает. Потому что разоружали его заранее. Заранее разоружили его. Люди, которые знали, что мы правители цари земли. Люди, которые знали. Иисус говорит, мы соль. Если мы не сохраним эту страну, разложение придет как хочешь. Алло, знаете это. Бог вас спас, чтобы ваша семья не разложилась. Ваш род не разложился. Ваше село не разложилось. Ваш городок не разложился. Ваш город, ваша страна не разложилась. И вся земля
Это наша ответственность. Это зона моей действий. Каждый раз я прихожу к себе в офис, и я насколько теперь принял это откровение. Друзья, привыкните ко мне. Хорошо, как я буду сейчас говорить, потому что я вас предупредил перед Новым годом, подготавливал. Что с Нового года будут другие проповеди. Привыкните к тому, что я буду говорить. Не думайте никогда в жизни, что это пастор Годиса. Проблема в том, что я говорю на другого уровня теперь. Хорошо? Забудьте об этом. Если вы не понимаете, умолкните. Потому что как только что ты начинаешь открывать рот, на помазанника ты сам перекрываешь себе дорогу. Ты не понимаешь, что речь, но вы поймете. Вы поймете все. Мы все поднимемся туда. Потому что это есть помазание 21 века. Это есть совокупность того, что было для апостола, который Бог издевается на церковь этого времени. И, друзья, мы будем частью этой церкви, которая будет сиять, как Бог здесь на земле. Друзья, красота Сиона будет настолько видна в нас, что люди будут прилепиться к нам, когда мы будем только говорить. Знаете, если мы войдем в магазин, люди будут интересно слушать нас, что мы скажем следующее. Друзья, каждый маленький верующий, который знает, кто он во Христе, будет просто говорить, и ангелы будут бежать туда-сюда, чтобы послушать его слово. То есть, авторитет и власть деяния апостолов, когда Петр мог стать и сказать, не человеку ты солгал, не человеку ты солгал, не человеку ты солгал. Почему не человеку он солгал? Потому что они насколько переплетены с Духом Святым, что нету разницы. И поэтому, когда он сказал, не человеку ты солгал, что случилось? Они выносили 2 трупа сразу. Почему? Люди приблизились к Богу настолько, люди насколько знали, что они стоят в Боге, люди насколько уже приблизились к Богу, что кровь Бога течет в них. Они знали, что они маленькие боги, они боги владыка этой земли, они ходили в этом. И, друзья, то, что в деянии апостолов, это ничего сравнено с тем, то, что Бог сделал в этот час и в этот день. Братья и сестры, мы будем ходить с Богом, мы будем ходить с Богом. Написано, что Енох ходил с Богом, и его не стало. Друзья, мы станем ходить с Богом, что мы будем невидимками для дьявола, невидимками для сатаны. С нами ничего нельзя будет делать. Мы будем постанавливать, и мы подготовимся, как церковь, которая уготовлена для жениха своего, без пятна и порока. Мы будем усовершенствованы в силе, в красоте, в славе, во всей силе и мощью Бога. И за такую церковь только Иисус придет. Написано, последние дни, излию. Если 2000 лет тому назад были последние дни, тогда какие тогда сегодняшние? Значит, последние секунды. Вот это дни славы. Написано, ибо слава дома этого последнего. Ибо слава дома этого последнего будет больше, чем предыдущий, чем прежний. Эта слава будет больше, чем славы деяния апостолов. В общем речь. Это написано в Иоиле там же. Хагея 2. Посмотрите, там есть. Это то, что Бог будет делать. И следующий месяц, если в календаре вы заметили, это месяц славы. Мы будем говорить об этой славе, которую Господь излил на церковь. Это потрясающая вещь. Годовщина церковь, это будет все. Рай на земле. Да. Мы соль земли. Но это не только единственное, что Иисус сказал. Иисус еще говорил даже в 14 стихе. Вы свет мира. Мы уже говорили о том, что мы соль земли в прошлый раз. Теперь я буду говорить о том, что мы свет мира. Вы надежда мира, это вторая часть проповедь. Но сегодня мы будем говорить о свете. Вы свет мира, 14 стих. Представьте себе это. Представьте себе на минутку, что вы идете на улице, или вы пришли домой после проповеди сегодня. И вдруг вы только собираетесь снять галстук, чтобы раздеться перед зеркалом. И вместо зеркала тут появляется Иисус перед вами.
Я Иисус. И вы узнали его. Я никогда не видел видение Господь. Неужели это ты? Это я. Вы знаете, что он говорит вам? Саша, Наталья, Николай, или как вас зовут. Он называет тебя по имени и говорит: я принес тебе особое слово. Пускай. Этот бес выйдет. Слушайте меня. Он говорит тебе: Саша, ты знаешь, я принес тебе особое сообщение от Бога. А какой? Ты свет мира. Скажи кому-то: ты свет мира. Представьте себе такое. Иисус являет тебе посреди ночи и говорит: ты свет мира. Слушайте, если бы даже это произошло вот так, если бы это вот так произошло, это не будет больше истины, чем то, что я сейчас вам говорю. Серьезно. То, что я вам сейчас говорю, это то же самое, что Иисус явился. Он говорит то же самое. О чем я? Это правда. Боже мой. Окей, весь свет мира. Это значит, что весь мир без меня и без вас находится во мраке и во тьме. Если из-за меня свет, я могу позволить себе успокоиться в этом мире и ходить как хочу. Не чтобы гордиться, говорить, что я кто-то нет, потому что я знаю, что ребенка я. Я знаю свою роль, какую роль я играю. Да, дьявол, тьма не любит света. Тьма попытается погасить свет. Но никому не дано право погасить нас. Только тот, кто зажег нас, может погасить нас. А он не собирается это делать. Вы здесь? Будьте уверены в этом откровении. Поймите, братья, если вы поймете, что ты лично, есть свет в этом мире, и это дойдет до вас, как оно должно было зайти. Поймите меня, вы перестаньте попадать в депрессию, нервные расстройства. Вы перестаньте расстраиваться жизнью. Вы будете все принимать с улыбкой. Что случилось? Мы привезли тебе ордер на арест. Правда? Окей. Присядьте. Присядьте. Что вам дать? Вода или кофе? Или чай? Какой? Черный или фруктовый? Угасишь их хорошо. А потом начинаешь открывать им глаза, как свет на самом деле. Что свет делает? Открывая глаза людям. Чтобы они видели. Чтобы они что? Видели. Один пастор, он построил свою церковь без разрешения, потому что ему не хотели дать разрешение, он пошел построить по вере. И эта церковь, длинный такой, высокий, находился рядом с аэропортом. А там не разрешено, чтобы так были такие высокие. Вернее, он построил сначала с разрешением, я прошу прощения, с разрешением. А потом государство решило построить там, в этом радиусе, свой аэропорт, городской аэропорт. И они должны были снести какие-то дома там, и включая эту церковь. И пастор это говорит: Боже мой, слушай, я построил церковь с такой верой, с таким потом для Бога. И вы сказали, вы будете снести. Они снесли другие остальные дома. Давали ему предупреждение. И теперь однажды они просто уже послали все, потому что он послушался. Они послали просто уже эти бульдозеры. И он пошел к ним это утро. Он говорит:
Я не беру на себя ответственность за последствия. Я не беру на себя ответственность. Он собрался, и они сказали, что будет. Потому что другому человеку придется бульдозер отсюда выехать, то есть возить. Потому что вы станете трупами. Не потому что я вас ничего не трогаю, я пойду домой. Они сказали, они начали, они говорят, нет, ничего не будет. А потом какой-то страх Господь просто зашел на них. И вы знаете, что они делали? Они вернулись на станцию и говорили, мы не будем ничего делать. И от начальников пошло, короче, что это дошло до столицы. Это было не столицы, это дошло до столицы, министру. И министр, они послали спецотряд. Со столицы в другой город, чтобы собрать этого пастора и его духовный совет. Спецназ, автобусы полные. И они приехали к нему. И он говорит, вы за мной приехали. А, не надо было вас так много. Он говорит, покушайте сначала. Я занят. Он дал им все квартиры, чтобы они спали. Он говорит, я занят. Я сегодня не могу ехать. Вы должны переночевать до завтра. Они говорят, нет, вы должны вас сегодня. Он говорит, позвоните вашему начальнику, я занят. Я говорю с Богом, я занят. Вы сделаете с ними. Они сделали большой стол. Они не будем кушайте. Что мене враги, друзья. Он знает, кто он свет. Он знает, Сол. Я есть смысл этой жизни. Если бы не я, вы бы вообще не были живы. А вы мне говорите, вы меня соберете. Хорошо. Он посадил их, и они ночевали там, потому что начальник говорит, что поделать. Пускай ночует. Они ночевали и так далее. А потом он говорит, давай поехали к вашему начальнику. И он говорит начальнику, то самое, что это не я, это не моя ответственность. Я не решаю такие вопросы. Дела Бог решает. Я всего лишь его раб. Я говорю то, что будет. Я вам уже сообщил. Что будет. Так что вы свободные люди, но идите снесите. Они начали его уговаривать. Причем тут я. Уговорите его. Вы знаете, что было? Это здание еще стоит там до сих пор. Аэропорт. Пришлось отодвинуть аэропорт чуть-чуть. Человек знает, кто он. Поэтому, если вы будете знать, кто вы, друзья, мы есть соль земли. Мы есть свет земли. Если нас нет, тьма будет царствовать в любой стране. Если в любой стране нету христиан, тьма будет царить в этой стране. Вы помните, как вы замечаете в духовном мире вообще разница между сейчас и 10 лет тому назад? Или 20 лет тому назад на Украине? Не физически, не экономически, а вообще, просто ощущение просто, духовная атмосфера. Конечно, потому что тогда были верующие. Если бы вообще не было верующих, это была бы вообще еще хуже катастрофа. Но были же верующие, они просто были подпольные, или в деревне, или в селах. Это еще благодаря им не стало хуже при коммунизме. А сейчас, как бы экономика не стала плохой, уже духовно, уже такой плохой не может быть. Почему? Потому что больше люди приходят к Богу. Мы выявляем больше света. Друзья, не просто мы, как церковь, нет, ты. Иисус говорит о личности. Он говорит, вы лично, ты свет миру. Ответственность за мир, за весь мир лежит на нас. Я решаю судьбу мира, чтобы вы знали. И вы тоже должны решать судьбу мира. Вы смотрите на меня, это как это... Вы поймете это дело. То есть Бог поднимет на это уровень. Мы будем решать судьбу мира. И то, что ты будешь говорить от твоих слов, будет зависеть события в этом мире. Почему? Потому что мы свет.
Napisano dальше, 14 стих. Весь свет мира не может укрыться город, стоящий наверху горы. Друзья, мы есть города, стоящие не внизу общества. Нет. Мы не стоим внизу общества. Мы стоим наверху города, наверху горы. Скажи соседу, ты не внизу. Не думай, что ты внизу. Друзья, это независимо от, слушайте, это о чем я говорю, это духовная власть. Это независимо от денег, которые у тебя в кармане. Это независимо от где ты работаешь, уборщица или начальник. Это независимо от, если ты будешь знать, кто ты. Слушайте, люди, которые знают, кто они самые сильные в этом мире. Кто знает, что он самый сильный человек в этом мире. Потому что ты знаешь, что я не могу быть другим. Ты меня не сделаешь другого. Ты меня не изменишь. Ты не изменишь мою судьбу. Я знаю, кто я. Поэтому мои деньги в мои карманы не имеют значения, не играют роль. Мое положение в обществе, уборщица, я работаю или учительница, не имеет значения. Я знаю, кто я. Я прежде всего есть соль и свет мира, а потом я только работаю учителем. Я есть дитё Бога, я имею власть быть сыном Бога. Прежде всего, я просто работаю столяром. Это моя работа. То, что Иисус Христос работал столяром, это его лишил права быть дитём Бога и спасителем мира. Я знаю, кто я есть. Вы должны знать, что вы духовный суд прежде всего. Ваше духовное задержание, ваша миссия на этой земле, это быть светом для мира. Что дает свет? Представьте себе, что мы выключим эту комнату. Если какой-то верующий войдет, это то же самое, что лампа вошла. Мы начинаем видеть друг друга. Мы начинаем общаться. Мы больше не спотыкаемся стульями или лбом на стену. Мы видим. Вот кто вы есть. Поэтому твоей семьи не думай, что ты такой незначительный. Нет, ты очень значительный. Никто это не стерет в Библии больше. Все. Оно уже там есть, и это факт. Ничего не поделаешь. Но то, насколько ты веришь в Слово Бога, определяет, сколько силы с этого слова высвободится на твою жизнь. То, сколько количество веры ты уделяешь этому слову, определяет, какое качество этого слова будет действовать в тебе. Вы понимаете меня, да? Если ты просто скажешь, весь свет мира, ты даже не обратил внимания. Вот. На тебя и никто не обратил внимания в этом мире. В чем дело? В чем дело? Но если ты возьмешься за этим, нет, я свет. Я определил судьбу моего общества. Моя молитва изменит Латинскую Америку. Моя молитва остановит войну в Чечне. Моя молитва даст мир в Анголе или в Эфиопии. Моя молитва изменит ситуацию в Ирландии. Так и будет. Люди, которые меняют мир, это люди, которые знают, кто они. И, друзья, это ничего не стоит. Просто послушать. Просто слушать. Читать Библию и слушать. Купите кассеты и слушайте, пока не дойдет до вас. Вы станете иностранцем для депрессии или расстройства. Вы будете всегда в мире и покое. Ну что следующее? Что следующее? Дьявол, это ты пришел сам? Привет. Добрый пожаловать. Что тебе надо? Давай поговорим. Потому что ты знаешь, кто ты. Никто тебя не сможет сдвинуть. Все.
Я решаю судьбу земли. Я сол. Я свет здесь. Я здесь законодатель. Однажды я говорил, когда угрожали закрыть нашу церковь. Я сказал, если эта церковь закроется, и некоторые, когда я это говорил, тогда, некоторые люди даже ушли в другую церковь, говорят, что пастор гордится. Я говорю, детский сад. Маленькие люди в разуме, то есть понимание, в разумении. Если бы они жили во время Иисуса, они бы его камнями побили. Потому что он говорит, что я тест одно. Я Бог, и один и сами, мы сами то же самое, одно и то же. Фарисеи так поступили, они хотели его побить камнями. Я сказал, если эта церковь закроется, я говорю, это прокуратура везде. Я говорю, что я гарантирую вам, что тьма вернется на Украину. Потому что роль, которую эту церковь выполняет, это предназначенная Богом. Который никто не может выполнить. Поэтому мы здесь. Не потому что нет других, просто мы выбраны, мы избраны, мы предназначены для этого. Вот почему. Другие предназначены для другой роли, для другой задачи. Когда вы начинаете знать, к чему вы предназначены, вы смели как лев. Вот у меня блокнот есть. У меня такие надписи, такие наклейки интересные, которые напоминают мне, кто я такой. Первая наклейка. Праведник смел как лев. Я праведник. Поэтому я лев. Если ты не привык к льву, ты привык только к этому кошками. Вот почему ты испугаешься. Вот здесь тоже лев. Твердого духом ты хранишь в совершенном мире. Вот мой девиз. Каждый раз, когда я поднимаю, я вижу. Абсолютно верно, правда. Свет мира. Свет мира. Два роли, два способа, как мы можем быть светом мира. Что это значит? Во-первых, свет мира это обозначает вытащить людей из тьмы во свет. Вы знаете, что есть два царства в этом мире. Царство тьмы. Если человек вдруг умрет в этом царстве, куда он попадется? Ад. Конкретно. Если он умер в свое беззаконие греха, он не прощен, он не амит Иисуса, он не перешел в другое царство, он умрет ад. Гарантированный ад. Может быть, думаешь, нету ада. Спи. Сиди там. Когда ты попадешь, ты очнешься. И есть другое царство. Царство света. Царство Иисуса. Это только те, которые служат Богу, которые омыты кровью Иисуса там. И эти, если они умрут, идут на царство небесное. Вот наша роль, друзья. Мы здесь, чтобы вытащить людей из царства тьмы в царство света. Почему нам дана такую власть? Потому что мы что-то знаем. Разница в том, что мы что-то знаем. Свет. Синоним света. Я это получил от Майса Монро. Он говорит по-гречески. Свет, синоним света, это знание. Свет обозначает знание. А тьма, синоним тьма, это невежество. Так что наше преимущество, это то, что мы знаем что-то. То, что ты знаешь в этом мире, определяет то, что ты достигнешь в этом мире. Твое знание, свет, сколько количества света, который ты имеешь, определяет количество успеха, который ты будешь иметь в жизни. Свет, что ты знаешь. Почему мы стали такими важными? Почему мы стали солью и светом земли? Очень просто. Мы познали Иисуса как Господа и Спасителя. Познали. Почему мы перешли из царства тьмы в царство света? Наши глаза открылись. Мы видим свет. Разумение. Познание дало нам свет. Свет. Почему они еще во тьму? Потому что они не знают, что мы знаем. Они не знают Иисуса. Познание. Что ты знаешь? Почему вы ходите в церковь и все равно вы не играете роль соли? Потому что вы не знаете. Или вы
veni pas znali eta. Moja ve prosta znaite veta vgalave, no eta ni Creta, vam vene pas znali eta. To što te pas znao, to što ti be Creta, veto je жизнь определяет суд твою судьбу. В общем деле. И поэтому, когда Бог говорит, что мы есть свет мира, Он имеет в виду, что мы имеем знание, которое вытащит людей из тьмы. Мы имеем разумение, мы имеем понимание Бога. Мы понимаем то, что нужно, чтобы осветить мир. Мы понимаем то, чтобы избавить людей мира от тьмы. Вот что это обозначает. Поэтому 2 Коринфянам, 4 глава, 3-4 стихи, об этом и говорится там. 2 Коринфянам, быстренько. 4 глава, 3-4 стихи. Если же и закрыто благовествование наше, то закрыто для погибающих. То закрыто для погибающих. То закрыто для погибающих. Друзья, послушайте сюда. Он говорит, если благовествование, то Евангелие закрыто, то оно закрыто для погибающих. Это значит, что если люди не знают Евангелие, если люди не познали Евангелие, они в смерти живут. Они погибают. Знание. Свет – это знание. Незнание – это невежество, это смерть. Но смерть – это незнание. Свет – это знание, наоборот. Если кто-то не знает, он во тьме. Значит, он погибает. Она закрыта. Если закрыто благовествование, значит, там тьма. А нам-то открыто благовествование, значит, мы имеем света. Вот почему Иисус говорит, мы свет мира. Вы понимаете меня, да? Дальше говорится, то закрыто для погибающих. 4 стих. Для неверующих, у которых Бог века этого ослепил умы. Дьявол правит миром через того, что люди знают или что люди не знают. Дьявол для того, чтобы он мог господствовать в твоей жизни, для того, чтобы дьявол мог убивать тебя, но угнетал тебя и издевался над тобой, он обязательно должен сначала закрыть твои умы. Он обязательно должен закрыть тебя, твои глаза, умы твои от какой-то истины. Чтобы, допустим, ты не знал, что человек может исцелиться от рака. Чтобы ты, допустим, не знал, что вообще такие церкви существуют. Без этого дьявол не может тебя, ничего делать. Вот поэтому, когда против чего дьявол больше воюет, это против знания, познания истины, познания Иисуса. Он закрывает людям и делает все, чтобы тебе заблуждение какое-то завести, чтобы тебя какой-то, помешать прийти на проповедь, чтобы ты не знал твою власть и кто ты есть. Это самое большое оружие. То, что ты знаешь, определяет твою жизнь. То, что ты знаешь, определяет твою жизнь. Давайте, ребята, 2 человека. Примеры опять найдем. Так. Еще один. Давайте, еще один. Быстро. Снимем тебя пиджак. Смотрите сюда ко мне все. У тебя глаза закрыты. У тебя глаза открыты. Ты иди стань вот там. Закрой глаза. Ты открой глаза. Если я сказал, вот тебе принадлежит с закрытыми глазами. У тебя, ему принадлежит это пиджак, но у него глаза закрыты. Он не знает, как туда добраться. Он не знает, вот у него глаза открыты. Кто из них соберет, я скажу, вы вдвоем идите, собрать суп, это самое, закрытыми глазами. Вот, набивай себе шишки, видите, не изливай мой, не разливай мой сок. Что это такое? Преграда в жизни. Он натыкается на это, падает. Натыкается на это, падает. В это время ищет еще где-то, падает. Не дай Бог, чтобы он сюда упал. А его пиджак уже стоит. Какая разница? Он закрыт, глаза закрыты. Но глаза же дьяволу все равно.
na skoka twoi glaza zakryte ile открыть физически. Дьяволу интересно, чтобы закрыла была глаза, умей, ослепить, умей. То, что ты не знаешь, то не можешь владеть никогда в жизни. То, что ты не познал, у тебя нету света, там вот дьявол против чего он воюет. Вот почему я знаю, что в этом году судьба всей прихожан этой церкви, по крайней мере, которые будут слушать то, что я буду проповедовать, которые будут поступать по тому, что я буду проповедовать, ваша жизнь все изменится к лучшему. Слушайте, мы начнем бизнес, мы будем лучшими там. Я гарантирую. Мы будем в учебе, мы будем учиться, мы будем лучшими там в учебе. Мы будем проповедовать, мы будем авторитетами в городе. Потому что мы будем что-то знать. Мы будем что-то знать. Мы будем что-то знать. Мы будем что-то знать. Потому что он знает. Он идет без препятствий в жизни и владеет то, что принадлежит ему. Вот в этот век сияние наше будет познание. Написано, Иисус, ами дьявол ослепил умы, чтобы не воссиял свет благовествования. Но нам-то, ему не удалось, мы уже открыли, наши глаза уже открылись. Поэтому мы этим самым становимся светом мира. Исайя 60 глава, спасибо. 60 глава Исайя. 60 глава Исайя, 1 стих. Восстань, светись, Иерусалим, ибо пришел свет твой. Помните, свет это что? Знание, познание. Что ты знаешь в жизни, определяет, станешь ли ты в этой жизни, или ты будешь внизу. Написано, восстань, по какой причине? Восстать и сиять. Поэтому и Исайя, который написано, 1 стих. По какой причине Иерусалим может встать и сиять? По какой? Потому что? Пришел свет, то есть знание, разумение пришел. Слушайте, по причине те откровения, которые Бог будет давать нам в этом году, мы станем из любого положения, где мы находились до сего. Мы станем выше во имя Иисуса. Почему? Потому что человек, который имеет света, человек, у кого свет есть, написано, зажегший свечу, не ставит ее под кроватью или под столом. Зажегший свету, где предназначен свет? Под свечкой. Наверху. Потому что город, который построен наверху города, не может быть скрытым. Эй, друзья, откровение поднимет тебя выше всякой мечты твоей жизни. Сила откровения, сила света поставит тебя под вышкой и наверху города. Мы станем лучшими верующими в городе. Наши магазины и наши ларьки, клиенты будут валом. Мы не будем знать, что делать с клиентами. Я вам говорю. Вот, мы будем зарабатывать легкостью, удивительной легкостью. Мы будем иметь прорывы и дорогу там, где вообще не существует дороги. Благодаря свету мы будем знать, что я свет. И дорога открывается там, где нет дороги. Я есть смысл этой жизни. Я сол. Друзья, ожидайте банкротства в миру. Потому что написано там же в Исайя 60 глава. Восстань. Первое, что делает свет, он поднимает нас, чтобы мы стали. Мы больше не будем лежащие. Станем. Второе, что делает свет, сияй, светись. Написано, восстань и светись. Скажите кому-то, я буду сиять по причине света. Благодаря познанию. Я в этом мире буду сиять. Я верю в это. На моей работе я буду сиять. В моей семье я буду сиять. В обществе я буду сиять. Благодаря знанию. Написано, восстань, светись. Иерусалим, это церковь. Ибо пришел свет. И, друзья, Бог открывал нам такие откровения. Поэтому, когда вы смотрите на календарь, каждый месяц имеет какое-то название. Это Бог нам сверхъестественно дал это во время поста. И этими откровениями, этими светами Бог говорит, идите, поднимайте Иерусалим.
Idite i adente Jerusalem va откровение, чтобы она воссияла. Потому что это есть день, когда Господь уже произвести разницу между служащим Ему и не служащим Ему. Я вам это говорю, напишите эту дату. Напишите сегодняшнюю дату. По крайней мере, если вы не пойдете, мы пойдем. Есть некоторые еще, которые пойдут. Вы будете, вас буду подражать и ревновать, что вы верующие. Вы станете самыми драгоценными товарами в городе. Аншлаг будет вокруг вас. Посмотрите, что будет. И слава Господня зашла над тобою. Поэтому Иисус говорит, мы свет миру. И 2 стих. Ибо вот тьма покроет землю. И мрак народа. Будет катастрофа в обществе. И что будет? Что нам сделает отличие? Свет, который мы будем знать. Когда экономика будет ухудшаться, мы будем иметь свет. То есть знание, что делать. Когда экономика ухудшается, как жить экономическое процветание. Когда бизнесы будут падать, мы будем знать, что делать, чтобы бизнесы у других рухнули, и чтобы тебе открылась дорога. Мы будем знать, я вам говорю. Ибо пришел свет твой, ты будешь вставать. Свет — это знание. Благодаря тому, что ты знаешь, мрак будет покрывать мир с одной стороны, тьма будет покрывать землю с другой стороны, а ты будешь сиять, потому что твой свет, твой разум, твое понимание пришло. Поэтому нам в этот час нужно начинать вкладывать деньги в Божьем Слово Божье, познание Бога, чем в костюмах, чем в машины, потому что все это приложится, когда мы будем искать Царство Божье прежде. Нам надо начинать платить за кассеты, за проповеди, за книги, надо начинать глотать все, что можно сейчас. Потому что то, что ты будешь знать, определит разницу между тобой и остальным миром. Люди будут жаловаться, что там цены поднимаются, там экономика падает, а мы будем улыбаться. Я говорю, слава Богу, так и должно быть. Потому что у вас будет рост на зарплате. Свет, свет, свет. Пришел свет твой. Благодаря свету написано 3 стих. И придут народы. К чему? К свету твоему. Тому то, что ты знаешь. Скажите все, я свет миру. Благодаря тому то, что я знаю. Через мое знание народы прибегут ко мне. Я определяю судьбу земли. Я определяю судьбу земли. Иисус сказал, так это оно есть. Я верю в Иисуса. Аминь. Евангелие от Иоанна 8:12. Евангелие от Иоанна 8 глава 12 стих. Иисус сам однажды, когда он только что пришел на землю, он говорит, слушайте, я свет миру. Вы помните? Иоанна 8:12. Я свет миру, и всякий, кто следует за мною, будет иметь свет жизни. Будет иметь свет жизни. Алло, слушайте меня. Это жизнь, она разнообразная. У кого нету света жизни, у того разваливается семья. Почему нету познания жизни, как жить в семейном области, в семейном направлении. А у кого свет, живет даже без драка. Как это понять? У кого есть жизнь разная есть. Дети есть, подростки. У кого нету света жизни, те дети становятся наркоманами или проститутками. А другие подростки, у меня есть свет жизни. Я знаю, как их вести правильно за собой. Нормально, нет проблем. У кого-то бизнес-модель, нету свет жизни. Но у меня есть свет и познание жизни в этом направлении. И я знаю, что делать. Я просто копал слово, я знаю, что делать агрессивно. Когда люди меня угрожают, я начну прославлять Господа как сумасшедший. Как сумасшедший. Как сумасшедший. Как сумасшедший. Почему? Потому что Господь должен устроить засаду для моих врагов.
А у кого-то, допустим, нету света жизни, его угрожают, он уже писывается в теле. Писывается в теле. Мужчины называется. Может быть, надо нанять какие-то бригады там, чтобы защищать. Ерунда все. Нету света жизни. Нету света жизни. Свет жизни – это познание жизни. В определенной все области жизни у вас должно быть такое количество света, что вы будете знать, что какое бы количество тьмы и мрака бы не пришел, вы спокойны. Я знаю, чем будет заниматься мой ребенок в 20 лет. Я знаю, чем он будет заниматься. 26 лет я знаю, где он будет. Благодаря познанию, благодаря свету, 40 лет я знал, чем они будут заниматься. А знание и света от Бога не может быть слишком много. Не может быть слишком много. И тем больше ты будешь нахватывать себя света в этом мире, тем безопаснее ты. Друзья, у вас нет проблем. Если вы верующие, у вас какая-то проблема в жизни, это потому что что-то есть, которое надо знать, которое вы еще не знаете. Вы можете так познать Бога, что вы начнете смеяться над опустошениями. Над разрушением вы говорите, ха-ха-ха, привет, привет. Недавно, месяц, 2-3 дня назад, я спал, и я видел, дьявол пришел ко мне ночью. Я спал вот так, и держит мои руки оба сзади. Я вижу его, я как во сне. Я говорю, что это? Я тебя не... И он мне что-то ответил. Я говорю, ха-ха-ха. Не больно так, даже во сне. Алло, что ты делаешь? Он говорит, вот я тебя поймал. Ты хочешь быть царем? Он так говорит, ты хочешь быть царем на земле? Ты хочешь быть царем, ты начинаешь все это учить. Зачем тебе учить других? Надо только молчать, он говорит, чтобы я молчал. Надо молчать. Не надо другим учить. Если ты не дашь обещание, что ты не будешь другим учить, я тебя не опущу. Я начал спорить. Я говорю, я хозяин здесь. Твоя царство пришло к концу. И я буду наражать как можно больше людей, чтобы мы вместе разрушили твои дела, и я получу награду и похвалу от него. А мне становится более и более. Я говорю, я даже не буду просить Иисуса. Обычно, когда такие вещи, я могу просто говорить, во имя Иисуса. И он отворит. Я говорю, я даже не буду просить Иисуса. Я говорю так, ему вас не. Я даже не буду просить Иисуса, чтобы он пришел. Я даже не буду молиться Богу. Я сам с тобой справлюсь. Давай, сделай. И какие-то бесы начали приходить меня. Я говорю, потому что я знаю, кто я есть. Написано. Написано, что во мне живет сам Бог. Не дана державные силы действующие внутри меня силою воскресшего Христа. И я говорю, что я силен сам разбираться со всеми вами. И эта страна, пока эта страна не склонит колени перед Иисусом, перед Господом, я не сдаюсь. И вдруг все опустилось, и я проснулся. Это было 2-3 часа ночи, я встал, я пошел в туалет, я вижу, жена спит, я говорю, спи спокойно. Я даже до сих пор, я ей не рассказал. Я даже не буду просить помощи. Я знаю уже, кто я есть. Бог сам живет во мне. Все. Мои слова становятся законами в этой земле. Все. Дьявол ненавидит то, что мы сейчас делаем. Он не хочет, чтобы я это учил. Он говорит, молчи сам. Он говорит, молчи. Молчать. Все. Не будет. Весь свет мира. Я говорю, весь свет мира. Я говорю, весь свет мира. То, что вы знаете, определит судьбу земли. И определит то, что произойдет с вами. Поэтому я прошу вас, гоните за знание. Гоните за знание. Начните копаться. Все эти проповеди вам надо купить. Я сам покупаю кассеты мои же сейчас. И я слушаю. И я становлюсь еще наглее в духе. Мне так понравилось, что дьявол это сделал.
Второй способ, давайте я закончу пробую, все. Матфея 5 глава, 6 глава, или какое, 5 глава, 5. Надо закончить. Матфея 5 глава, 16 стих. Там написано, так да светит свет ваш перед людьми. Алло? Бог говорит, пожалуйста. Ну, будь уверен в себе, да светит твой свет перед людьми, пожалуйста. Чтобы они видели ваши добрые дела и прославляли Отца вашего Небесного. Два способа, как мы можем быть светом. Во-первых, через того, что нам открыто от Бога. Через познание. Знание – это свет. То есть, когда мы будем проповедовать людям, люди, которые были ослеплены умой дьяволом, это свет убирает тьму. Вы понимаете, да? И люди становятся свободными. Вот как мы можем быть светом, во-первых. Во-вторых, мы можем быть светом через добро и любовь. Точно так же, как дьявол, его оружие, как он разрушает, это через зло. Дьявол есть дьявол, его оружие зло. Бог есть Бог, его оружие любовь и добро. Поэтому, когда мы делаем добро, и мы делаем дела любви, дьявол не может терпеть. Поэтому Иисус говорит, что пускай ваши добрые дела будут известны, или как там написано, будут известны перед людьми. То есть мы должны делать добрые дела, чтобы прославилась не нас, но Бога. Вы помните, Иисус говорит, пускай то, что делает правая рука, левая не знает. Но тут он говорит, наоборот, пускай ваши добрые дела будут известными перед людьми. Почему он говорит, чтобы правая или левая не знает? Чтобы ты не возгордился, чтобы ты не говорил, вот я. А тут он говорит, чтобы все люди знали. В том случае, если ты хочешь Бога прославлять, чтобы люди этим могли прославлять кого? Бога Отца. Вот второй способ, как мы можем быть светом. Однако мы имеем выбор. Либо быть солью, действительно приносить смысл жизни людям, но сохранить расположение мира, либо быть светом, светить, давать людям познанием и освободить их от невежества, либо ничего из этого не делать. Тогда 13 стих, это становится наш вариант. Посмотрите 13 стих, давайте все мы будем читать вместе. Вы, Сол, давайте мы начнем еще раз. Раз, два, три. Вы, если же. Теперь я прочту весь сол земли, если же сол потеряет силу. Мы сол. Но я вам скажу, слишком много верующих. Христиане, которые Господь назвал солями, оказывается, можно потерять свою силу. Я прошу вас во имя Иисуса, если вы уже попали в эту церковь, я склоняю свои колени. Пожалуйста, не будьте солью, которая потеряет свою силу. Я умоляю вас. Если надо стать радикалом ради этого, будьте радикалами. Если надо стать фанатиками ради этого, будьте фанатиками, только не потерять свою соль. Нету больше трагедия, чем соли, которые не имеют вкуса. Я даже не знал, что это возможно раньше. Но когда я был в селе, я жил с бабушкой там. Вы знаете, бабушка, они любят прятать вещи. Они прятать все. На зиму, на то, на другое. И соль, оказывается, можно солью спрятать. Я даже не знал. До моего рождения, еще когда я еще не родился, за 20 лет, она спрятала какой-то соль в подвале. И вдруг мы натолкнулись на эту соль. Вода уже полила и так далее, она уже высохла, она уже мокрая стала. Но соль, вроде бы соль. А потом вынесли, как вода. Вроде бы это соль. Как песок. Нету соли, нету солености. Потеряла солености. Оказывается, что это возможно. Вкуса нету. Вы видели, кто натолкнулся на это раньше? Вы не видели раньше? Первый раз слышишь? А я тоже думал, что это вообще невозможно. Но я сам видел, я сам пробовал. Мы издевали на улицу, а я думал, это не соль. Но я вижу конкретными глазами, что это соль. Но силы уже нет. Иисус знает, что Он говорит. Нету больше трагедии.
Поэтому, друзья, я прошу вас, не будьте солью. Не будьте солью, который теряет свою силу и соленость. О, God! Давайте будем тем, кем Бог хочет, чтобы нас видеть. Потому что когда соль теряет свою силу, то чем сделаешь ее соленой? Вот это специфика соли, которая теряла силу. Никак уже не может восстановить его. Все. Умер. Она уже ни к чему не годна. О, Боже мой! Не дай нам дойти до такого. Вы не дойдете до такого. По крайней мере, если вы будете еще сюда ходить, я буду проповедовать, пока, если надо, чтобы мои внутренности через рот вышли, пускай выйдут. Пока почка и печень не выйдет снаружи, я буду проповедовать, пока не дойдет до вас. Вы не станете такой солью. Вы не станете. А то вы просто бросите эту церковь и скажете, это не моя церковь. О, тогда я буду, мы будем разбираться, когда мы присоединимся с Иисусом. Но пока вы будете сюда ходить и слушать, вы будете соленой солью. И вы будете светом по-любому. Во имя Иисуса. Потому что это трагедия. Если она уже ни к чему не годна, как разве выбросить ее вон на попрание людям? Слушайте меня, пожалуйста. Если вы не будете светом мира, этот мир будет тьмой для вас. Тьма мира будет побеждать вас. Если вы не будете светить. Тьма мира, трагедия мира, неустройство мира начнет постигать вас. Потому что вы должны были быть светом, и вы не являетесь светом. Кто-то сейчас получил откровение, и Бог сейчас прикасается к нему. Я не знаю, что это конкретно, но либо это печень, либо это почка, или это правая сторона тела. Господь восстанавливает вас полностью сейчас. Вы получаете откровение, и вы принимаете какие-то решения. У кого-то тоже проблемы в середине желудка, либо это грыжа или что-то такое. Вы принимаете какое-то решение, и Бог сейчас, откровение это доходит до вас, Бог сейчас прямо сейчас восстанавливает ваше здоровье. Прямо сейчас. И причина, почему тьма одолеет нас, это потому что какую-то истину Божью, которую мы приняли. Мы не приняли, или мы не упозвуемся, мы не сохранили, мы не живем в это, тогда тьма. Почему соль наша может стать не соленой? Очень просто, элементарно. Когда соль не исполняет свое предназначение, теряет силу. И вместо того, чтобы мы уже сохранили мир от разложения, тогда мы начнем разложение мира, начнем прийти к нам. Мы начнем разлагаться. Вместо чтобы мы сохранили от разложения. И вместо того, чтобы мы разложение, еще что там дал вкус жизни людям, мы сами начнем быть грустными. Депрессии. Верующие, я не могу понять, как верующие может быть в депрессии. Не могу понять. Я не могу понять. Если Иисус еще жив, если Бог еще на небе, если Слово Божие еще утверждено на небесах, если Иисус не умер, Дух Святой не получил инфаркт. Потому что соль перестает давать вкус и смысл жизни. Когда ты больше не даешь вкус, как соль, ты начинаешь терять вкус твоей жизни самой. Поэтому у нас нет выбора, друзья. Лучше потерять все, но остаться солью. Лучше потерять престиж и репутацию, но остаться светом. Потому что если я не буду солью,
Ja sam national patriarch wkus w жизни. Вы слышали, оказывается, что есть верующие, которые даже могут заканчивать жизнь самоубийством. Оказывается, такое есть. Настолько их соленость уже ушла. Оказывается, вы знаете, потому что когда соль не становится солью больше, не только можно потерять вкус в жизни, но разложение всякое приходит. Вместо того, чтобы спасать людей от греха, сами верующие уже тонутся в греха. Живут с другими женщинами, вторыми, третьими и так далее. Курят, пьют, культурные, шампанские, и ты хочешь победить мир. Брось эти жизни ерунда. Я не каждый день, я раз в месяц. От раз 100 лет. Когда соль не имеет солености, разложение неизбежно. Когда свет не светит мир, тьма покрывает семью верующих. Представляете себе, что два верующих человека, которые крещены Духом Святым, он крещен Духом Святым, она крещена Духом Святым, и они не могут жить под одной крышей. Представляете себе такое? Два верующие люди не могут жить под одной крышей, потому что они кричат друг друга постоянно. Ты виноват, я виноват, ты виноват, я виноват. И поэтому муж убегает куда-то, ресторан, жена убегает, подруга и так далее. Потерял свет. Ты не светишь, тьма тебя догонит и покроет. Ну написано, восстань, светись, Иерусалим, ибо пришел познание. Это происходит только с теми, которые отвергают знание. Написано, ибо ты отвергал знание, видение. Осия 4:6. Я тоже отвергаю тебя и твоих детей. И твои сыновей отвергаю от священнодействия. От священнодействия отвергаю тебя. Ты не можешь быть Божьим сыном. Я отвергаю тебя, потому что ты отвергал знание. Ты отвергал знание. Ты отвергал знание. Ты отвергал знание. Ибо ты отвергал знание. Ты отвергал знание. Ты отвергал знание. Я отвергаю тебя от священнодействия и от твоих детей. Ибо народ мой гибнет из-за недостатка знания. Братья и сестры, 30 всего лишь гривны стоит, чтобы хотя бы аудиокассеты покупать. Все, что у нас здесь происходит. Вооружай себя в этот час. Вооружай себя познанием, кто ты есть. Вооружай себя всякими пищей. Друзья, эти проповеди, которые мы здесь читаем, это деликатес. Серьезно, вы не будете во многом век здесь слушать. Почему? Потому что харизматия приходит к концу, другое движение Бога начинается. Только где-то я включил телевизор, у меня спутниковый, это самое однажды, недавно. И я слышу, то же самое, что мы проповедуем здесь. Один проповедник проповедует. Я был в шоке. Откуда он знает? Потому что Бог это дает избранным людям по местам. Станьте и скажи Богу, я не потеряю соль свою. Я не потеряю свет свой. Я не теряю свет свой. Я не теряю свет свой. Я не потеряю свой свет. Я не потеряю свой свет. Я не потеряю свою соленость. Я никогда в жизни. Господь, я прошу тебя. Дай мне сиять. Дай мне сиять. Дай мне быть солью. Мы молимся, молитесь, друзья. Мы молимся. Подними твой голос Богу. Скажем все, поднимите руки ваши Богу. Господь, я знаю, что тем, кем ты меня назвал, тем я являюсь. Я являюсь светом для мира. И я принесу освобождение людям посредством познания. Благодаря тому, что я знаю, и тому, то, что я буду еще знать, я стану агентом света для других. Именем Иисуса люди увидят свет благодаря мое знание. Люди увидят жизнь благодаря мой свет.
Imenem Isusa. Ja budu Bożym agentem świata. Rozumienie i poznanie. Сегодняшнего дня буду носить освобождение людям. И люди увидят свет. И выйдут с тьмы. Во имя Иисуса Христа. Господь, я не сомневаюсь в том, что я соль земли. Моя ответственность за землю стоит. До краев земли я беру ответственность земли на себя. Я буду солить землю. Именем Иисуса, благодаря познанию Иисуса Христа, благодаря откровению Духа Божьего, я буду давать вкус жизни. Именем Иисуса, я стану вкус земли. Если сладость будет, вкус будет где-то, это будет благодаря мне. Во имя Иисуса, я как соль не теряю свою силу. Наоборот, до краев земли приношу изменения. Во имя Иисуса Христа, я сохраняю мир от разложения. Силою соли. Силою молитва и ходатайства. Благодаря познанию и откровению. Я встаю и сияю во имя Господа Иисуса. Во славу Бога Отца. Я стою на месте первого Адама. На троне Эдема. И я оттуда правлю миром. Утверждаю праведность. Утверждаю жизнь. Утверждаю мир и радость. Во имя Иисуса Христа. Я сижу на троне. Как царь и правитель земли. Сегодняшнего дня буду видеть себя таковым. Во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал. Дайте ему аплодисменты. Давайте станем в церковь и будем молиться. Господь, в этом сне я победил там. Ты мне дал силу удержать это откровение. И я знаю, что это самое страшное для сатаны. Но Господь, Ты мне не дал для себя. И все это будет напрасно, если только я буду ходить в этом помазании. Я прошу Тебя, чтобы это помазание, которое Ты дал нам, пасторам, в последнее время, помазание державной силой над землей, помазание владыкою и хозяина, макака кирабака, кулоко пакая курабаба, акалукуру бакия, akakakuruko boko bakaya, akandukuruku babakurobo, bayana kalayana babakaya. Ты сказал то, что мы скажем, ты сделай так, как мы скажем. Отец, время пришло, чтобы Твоей милости и силою, чтобы Ты отдал нас откровением, познанием света. Чтобы светом мы воссиялись на каждого, кто пришел сегодня. Я прошу Тебя, пускай они начнут видеть все новое в своей Библии. Пускай дух откровения и познания придет. Пускай силу, которую Ты дал нам, начнет проявляться везде, через каждого. И этим прославим Тебя. Во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал. Дайте Ему славу. Давайте будем.